Я забрался на этот корабль и я понял, вот он я, это мое будущее. С командой, с командой на корабле мы быстро нашли общий, общий язык, особенно с капитаном. Он был такой дядька хороший, его за отца считал. Говорил мне, сынок. Ты мне на глаза больше не попадайся. В море мы, мы были как одна семья. Всегда веселились, пели песни. Особенно любили, любили танцевать. Все. Была у нас одна коронная такая танцушка. дождь и начался большой шторм мы не могли удержаться на палубу и когда я очнулся я видел что наш корабль разбился остались только осколки я быстро сделал из, оск из осколков шалаш И каждый день молился, чтобы Бог спас меня. Так он молился днем за днем. Но, но один раз шалаш загорелся. Я подумал, что Бог не слышит мою молитву. Я попал в полное отчаяние. Но утром я проснулся, потому что почувствовал чью-то руку. Я не мог поверить своим глазам. Это был он. Капитан другого судьи. И он спросил, как ты меня нашел? На что он ответил, что он увидел сигнальный костер на берегу. И когда я клянулся, видел корабль под названием Сант-Джейкоб.